А что это значит? Свистит фляга. Да. Когда, как будто в голове обезьянка бьет вот так тарелками. Ну, как можно сравнивать битье тарелками и свистит фляга? Это флягу, если так... Там звук такой... Это фляга свистит А или твой рот тарелками это... охуительный? Я говорю, свистит фляга или твой рот? Мой рот не свистит. Не свистит? У меня нет щербинки. Твой рот свистит. Трахнул бы ее.